Это хлоп, хлопает, я сгиду мороз. А как я хочу сказать, что впервые в истории города Чопа мы делаем естественную природную елай, которая живая, елай. Я думаю, энергия этой елочки должна передаться всем нам, жителям города Чопа. Но для этого нам необходимо ее, чтобы она светилась, правда? предлагаю самый громче всех как вы дома кричите. Да. Да! Это тренировка. А сейчас, пожалуйста, крикнем сразу. Елочка! А, а, это а, слабо. А, Давайте, какую ему дорожку. Давайте все разом. Один, два, три. Ялиночка горит. Давайте. Все E